All right, so let me greet everyone on the call very affectionately. Позвольте всех с любовью поприветствовать, кто сегодня присоединился к этой конференции. This lecture will be a preparation for all of us to tune ourselves mentally into the most special month, the month of Kartik, which is starting on October 20th. Сегодняшняя наша лекция будет настройкой нашего сознания на предстоящий священный месяц Картика, который начинается 20 октября. It is a month where extra special mercy can be collected. Это месяц, в который мы можем получить особую дополнительную милость. It is a month where we can take our heart like a glass that is open, and the rain of Kripa, Krishna's most important potency, will fill our heart like rain fills a glass. Представьте, что в этот месяц мы можем взять свое сердце, подобно вот этому сосуду, вот этому стакану, и подставить его под дождевой поток особой милости Кришны и собрать туда эту милость, подобно тому, как в стакан можно собрать воду. Yes. So let us start. We will have a short little kirtan to tune ourselves in, and then I will start my lecture. But welcome, welcome, welcome everyone who takes part in this. Давайте начнем сегодня с небольшого киртана для того, чтобы настроить свое сознание, настроить свои умы. И после этого я начну свою сегодняшнюю лекцию. И всем добро, добро, добро пожаловать на сегодняшнюю программу, сегодняшнюю встречу. Yeah. I request everyone to mute themselves now. Yes. Я прошу всех выключить ваши микрофоны сейчас. Jaya Radha Madhava Kunya Vihari Jaya Radha Madhava Kunya Vihari Radha Madhava Kunya Vihari Jaya Radha Madhava Kunya Vihari Gopi Janavallava Girivaradhari Jaya Gopi Janavallava Girivaradhari Gopi Raja Janaranjana
Дамо на тира ванатари, Дамо на тира ванатари, Дамо на тира ванатари. Please open on the 16th chapter, verse 161. Om Vishnu Padaya Krishna Prishtaya Bhutale. Om Vishnu Padaya Krishna Prishtaya Bhutale. Shrimate Bhakti Vedanta Swami Niti Namine. Namaste Saraswati Deve Gauravani Pracharine Nirvishesha Shunyavadi Paskacharya Satarine. Jai Sri Krishna Chaitanya Prabhu Nityananda Shri Advaita Gadadhara Shivashadi Gaur Bhakta Vrinda Jayatam Surato Pangor Mama Manda Matilgati Matsarvasva Padambujo Radha Madana Mohano. My dear everyone on this call, very soon a very special month arrives here in our time calculation.
Дорогие друзья, все участники сегодняшней встречи, я хочу сообщить вам, что очень скоро, через очень небольшое время, наступит невероятно особенный период времени. Kala or time is a representation of the Supreme Lord, which we, conditioned living entities in this world, can feel. Kala или время — это особое проявление Верховного Господа в этом мире, которое мы, живые существа, находящиеся здесь, можем ощутить. Usually in the material world, time is not appreciated so much because it moves us gradually towards our inevitable physical death. Обычно в материальном мире люди не очень ценят время, хотя оно неумолимо движется, постепенно движется и приближает нас к физической смерти. But within time, the Lord incarnates also for the devotees in the form of special months. Но в рамках этого времени, бесконечно текущего, Господь также имеет свое воплощение, и Он проявляется как особый период времени, особый месяц. There's the Madhava months, the Damodar months, the Rishikesha months. Есть разные месяцы: Мадхава мас, Дамодар мас, Ришикеш мас. So while for the person who is forgetful of Krishna or of the Lord, time has a terrible aspect, ultimately a destructive effect. For the devotee who remembers Krishna, time becomes a very, very good aspect in his sadhana. Поэтому для людей, которые находятся в состоянии забвения Кришны, время становится ужасающим фактором, который в конечном итоге приводит их к полному разрушению. Но для преданных, которые помнят о Кришне, время становится благоприятным помощником, способным усилить их садхану. So of the 12 months in the year, two are equipped with special blessings. It's the months of Purushottam, which is given special power by Lord Krishna, and the months of Kartik, which is given special power by both Radha and Krishna. И в пределах вот этого годичного цикла из 12 месяцев особое благословение можно получить от двух из них. Это месяц Пурушоттам, в который Господь Кришна лично вкладывает особые благословения, и также месяц Картика, который благословлен одновременно и Радхой, и Кришной обоими. In the Padma Purana, there is a statement which said, Shri Radha, who is most dear to Krishna, should be worshipped along with Lord Damodar during the month of Kartik. В Падма Пуране говорится, что Шримати Радхарани должна в этот месяц Картика Шримати Радхарани в этот месяц Картика надо поклоняться вместе с самим Господом Дамодар или Кришной. The one who does so pleases Lord Damodar immensely. И тот, кто поступает таким образом, кто поклоняется Шри Радхе в этот месяц, удовлетворяет Господа Дамодару в высшей степени. My dear listeners, we have to pay attention to so many things while we are in this world. Дорогие друзья, мы должны столь многим вещам уделять внимание в этом мире. Earning money, taking care of our bodies, maintaining relationships, some of them complicated, and so on, take most of our time.
Нам нужно зарабатывать деньги, нам нужно заботиться о своем здоровье, нам нужно поддерживать отношения, которые порой складываются не очень просто и так далее. Много всего нужно делать, что фактически занимает все наше время. They steal actually the time which is given to us to engage in sadhana, in spiritual practices that brings us close to Krishna. Но, тем не менее, у нас есть возможность в одно особенное время принять прибежище духовной практики, нашей садханы, которая в значительной степени приблизит нас к Кришне. Knowing this, Vaishnavas say, at least in this 1 month of Kartik, which is equipped with so many blessings, let me use a maximum of my time in the ultimate project that is coming close to Krishna. Зная об этом, вайшнавы, занятые вайшнавы, говорят, хотя бы в этот месяц, хотя бы в этот период времени я постараюсь всего себя посвятить Кришне, отдать себя своей духовной практике как самому приоритетному своему проекту, проекту или плану по приближению к Кришне. Why is the month of Kartik so special? Чем же столь особенен этот месяц Картика? See, Krishna has equipped various seasons with special qualities. Кришна наделяет разные периоды, разные сезоны в течение года разными качествами. In spring, the trees get flowers. Весной все расцветает, на деревьях расцветают цветы. In summer, the climate becomes warm. Летом становится тепло. In autumn, so many fruits, potatoes and vegetables can be harvested. Осень – это пора, когда очень много овощей и фруктов созревает, и мы можем собрать урожай. There's special power in these special times of the year. Вот каждый сезон несет какие-то свои дары, какие-то особые, какое-то особое назначение имеет. Now in the month of Kartik, Lord Krishna has collected all his personal shaktis and given them to Radharani. И месяц Картика примечателен тем, что в это время Господь Кришна собирает все свои энергии, все свои особые энергии и полностью наделяет ими Шримати Радхарани. Anyone who during this month turns to Radha and Krishna, they become, let me say, they receive these special powers. И всякий, кто в течение этого месяца обращает свое внимание, направляет свое внимание на Шримати Радхарани и на Кришну, становится восприемником, то есть получает все эти особые энергии, особые силы. Krishna is very hard to reach and to achieve. Кришну достичь очень-очень сложно. He is the transcendental Lord, Achyuta, unfallable. He is always residing in the spiritual energy, never coming down. Он трансцендентный Господь, Ачюта, абсолютно недостижимый, пребывающий в своей духовной обители и никогда сюда не спускающийся. But in the month of Kartik, he allows himself to be bound by the love of his devotees. Но в этот месяц Картика он добровольно делает себя доступным для того, чтобы быть связанным любовью своих преданных. I think all of you remember the special pastime of Lord Krishna, which made him earn the name Damodar. He was bound around his belly. Полагаю, что все вы помните знаменитую историю, связанную с тем, как Господь Кришна получил это имя Дамодара, когда позволил себя
связать веревкой в области своего живота. Very briefly, Mother Yashoda had heard so many complaints that her little boy would go into the houses of the Brijbasis and steal butter. Очень коротко я вспомню эту историю. Матушка Яшода узнала, что Кришна ходит по домам разных гопи и крадет там масло. So she decided that maybe Krishna, maybe our butter at home is not good enough, and therefore Krishna just is dissatisfied and needs to go to satisfy his hunger somewhere else. So let me make first-class butter with milk from specially chosen and fed cows. Узнав об этом, Яшода стала думать, должно быть, Кришне не нравится масло, которое находится у нас дома, которое я готовлю, поэтому он предпочитает ходить в дома других гопи и брать масло там. Приготовлю-ка я самое лучшее, самое первоклассное вкусное масло из молока наших коров. If as a child he is stealing, then when he is grown up he will be a professional thief with a spoiled character. А то, когда он вырастет, сейчас, если он уже такой маленький ворует, что будет, когда он подрастет? Он просто вырастет вором, самым настоящим. So she made, one morning she was making special yogurt, special butter from yogurt by churning it. И вот в одно утро Яшода принялась за работу. Она стала готовить вот такое особенное масло из йогурта, взбивая его. But when she saw another pot of milk was boiling over in the distance, she quickly set Krishna on the floor and ran to save the overboiling milk. Одновременно с этим она заметила, что на огне стало убегать молоко, и в этот момент она взяла Кришну, который сидел у нее на коленях, посадила его на пол и побежала спасать убегающее молоко. Krishna didn't like his mother to put him down for anything. So he, when Mother Yashoda was gone, he angrily picked up a little stone and cracked open the yogurt pot so that all the yogurt came flowing out. Кришне очень не понравилось, что Яшода сняла его со своих колен и посадила на пол, и в гневе он взял какой-то камушек, который попался ему под рукой, и бросил ее в горшок с йогуртом, отчего горшок разбился, и весь йогурт вытек на землю. He ate some yogurt, and then he ran away to the places where he knew his mother had stored the butter, and began to distribute it. No, first eat it, and when he couldn't eat more, he distributed it to the monkeys. Он принялся кушать этот йогурт, а когда наелся уже и не мог больше есть его, он стал раздавать этот йогурт обезьянам. When his mother returned to where she had been churning butter from the yogurt, she thought, oh my god, the whole mess, everywhere on the ground is yogurt, and there are some little footprints from there, from the yogurt, going in the eastern direction. So she followed these footprints. Когда Яшода вернулась туда, она была поражена тем, что горшок разбит, весь йогурт оказался на земле, и от этой лужи йогурта маленькие следы уходят куда-то вдаль, куда-то на улицу. She thought, this is too much. I'm this boy is so restless. I'm trying to give him some good education, and not only is he a thief, he now destroys things. And then she saw her baby Krishna sitting and distributing the butter,
the wealth of the cowherd community to the monkeys. И тогда Ешода подумала, она сказала, нет, но это уже слишком. Этот ребенок такой непоседливый, преподам-ка я ему урок. Сначала он стал вором, теперь он разбивает горшок. И последней каплей стало то, что она увидела, как Кришна раздавал этот йогурт обезьянам. Йогурт из самого лучшего молока, из богатства общины пастухов. Он просто раздавал ее обезьянам. She thought, this is too much. I love him, but I have to chastise him, otherwise his future is, he will become a criminal. Я, конечно же, люблю его, но я должна наказать его, потому что если он будет таким распущенным, он вырастет настоящим бандитом. So she picked up a stick and wanted to, because she wanted to beat Krishna, but then... when she finally caught hold of Krishna, Krishna was going zigzag, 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 and running. she thought, no, he's too afraid. This with the stick, that is too heavy. That is not very good. I bind him, you know, that, so that he cannot run away any longer. Ешода схватила палку и решительно двинулась на Кришну. Кришна в этот момент, увидев ее, стал убегать от нее, юркая то туда, то сюда. И в этот момент Ешода поняла, что Кришна очень испугался. Не дело, не годится так сильно его пугать. Она решила, отложу-ка я эту палку и просто привяжу его, чтобы он посидел какое-то время спокойно, и это будет мое наказание. But who can bind God? This is an impossible project. Но кто может привязать Бога? Это совершенно невыполнимая задача. Imagine you take some rope. Okay, where is God? How can I bind him? It doesn't work. Да, вот представьте себе, вы взяли веревку и решили привязать Бога. С какой стороны вы будете его привязывать? Это просто невозможно. Mother Yashoda could not bind Krishna around his hip. И матушка Ешода столкнулась с этой проблемой. Она не могла привязать Кришну, она не могла обхватить его этой веревкой. She took all the all the ropes which were there in the house. Она задействовала абсолютно все веревки, которые только нашла в доме, чтобы привязать Кришну. She couldn't get the rope around Krishna's waist. Но сколько бы веревки она ни брала, она не могла обхватить талию Кришны. She took all the ropes from the neighbors, which were there. They had a lot of ropes because the cowherds used the ropes to bind the hind legs of the cows at the time of milking. Она пошла по соседям и стала собирать веревки в их домах. У Вриджабаси вообще много веревок в домах. Они постоянно используют их, чтобы привязывать коров во время того, как они их доят. But as little Krishna stood there, and the mother went around, wanted to, you know, tie the rope, the rope was always two finger breadth too short. Но Кришна продолжал стоять там, и сколько бы веревок Ешода не использовала, чтобы обхватить его талию, все время не хватало длины или ширины двух пальцев. Krishna looked at his mother and with the expression, I can't be bound, mother. И Кришна стоял там и смотрел на свою маму, давай ей понять, что, мама, меня невозможно связать. But finally, he saw his mother was out of love, so serious to try to bind him, that he, finally, his mercy potency, his inherent mercy said, okay, my mother wants to bind me. I mean, my mother is my mother. My devotee is my devotee. Okay,
let her bind me. Но в какой-то момент Кришна увидел, как искренне Ишода старалась из любви к нему, в конце концов, привязать его, и глядя на нее, на то, как пот выступил у нее на лбу, он решил сжалиться, он подумал, хорошо, меня невозможно связать, но это же моя мама, это же моя преданная, пускай она меня свяжет. And in this way... Achyuta, the infallible, transcendental Lord, became Damodar, the Lord who was bound around his belly by the love of his devotees. И в этот момент Господь Ачьюта, необъятный, трансцендентный, он стал тем, кто оказался связанным любовью своей преданной. This pastime shows the devotees that Krishna can be obtained by love. Эта история иллюстрирует то, что показывает нам то, что Кришна может быть достигнут, Кришны можно достичь благодаря любви. There's a prayer by Bilva Mangala Thakur to that effect. По этому поводу есть одна молитва Бильва Мангалы Такура. It says, O Lord, you do not appear when the Brahmana chant Vedic hymns. Бильва Мангала говорит, О Господь, ты не проявляешься там, где брахманы воспевают ведические гимны. You do not come into the heart of the yogis when they meditate and perform austerities for many long years. Он говорит, о Господь, ты не проявляешься в сердцах йогов, которые на протяжении долгих-долгих лет занимаются медитацией и аскезами. You also do not appear on the altars of those who try to worship you. Ты также не проявляешься на алтарях людей, которые пытаются тебе поклоняться. But you run after the Gopis through the mud of Vrindavan, calling, please, please, wait, wait. Но вместе с тем ты бежишь вдогонку за гопи Вриндавана по земле Враджа, по пыли Враджа, и кричишь им вдогонку, пожалуйста, пожалуйста, остановитесь, подождите меня. This shows me that you can be conquered by love alone. Это показывает, говорит Бильва Мангала, что только любовь this... способна тебя покорить. My dear devotees, this is such an important secret of bhakti that the devotees worship the Lord in this form of Lord Damodar every single day for the entire month of Kartik. Мои дорогие преданные, это очень-очень важный и сокровенный секрет, тайна бхакти-йоги, которая заключается в том, что в этот месяц Картика преданные каждый день сокровенным образом поклоняются этому Господу Дамодаре. Lord Nrisimhadev is worshipped on one day, Nrisimha Chaturdasi. Господь Нарисимхадев принимает поклонение в один особенный день, Нарисимха Чатурдаши. Lord Rama is worshipped also only for one day on Ram Navami. Господу Раме мы поклоняемся также в один особенный день, в Рам Навами. And even Krishna is only worshipped for one day, that is Jamashtami. Даже Кришне мы поклоняемся, по сути, в один особенный день, это Джанмаштами. But Lord Damodar, that form of the Lord who was bound ultimately by the love of his devotees, by the love of Yashoda, is worshipped for 30 days. Or is it 31? 30. For 30 days. During the month of Kartik.
Но Господу Дамодаре, этому маленькому мальчику, связанному веревкой любви матушки Ишоды, мы поклоняемся без остановки на протяжении целых 30 дней. Because this month uses trumpets and drums to put one message out to all the devotees. Потому что этот месяц использует целый набор оркестровых инструментов, труб и барабанов для того, чтобы сообщить всем преданным одну простую новость. This is the message of the month. This is послание этого месяца. Worship Krishna with love, and he will become yours. Поклоняйтесь Кришне с любовью, и Он будет ваш. And you might say, oh, Satchinanda Maharaj, it's not easy to develop love for Krishna. This is a high state. И кто-то может сказать, ну, понятно, Шачинанда Махарадж, что вы говорите? Как вообще достичь этой любви? Это очень высокий уровень. But Krishna's greatest devotee, Srimati Radharani, who is Krishnamayi Radhe, her heart is full of love for Krishna, is prepared to bless the devotees with this love if they observe a few simple things in the month of Kartik. Но секрет заключается в том, что в этот месяц Картика особое благословение нам дает Шримати Радхарани, которая является Кришнамайи Радхой, той, чье сердце полностью заполнено любовью к Кришне, и она дает свои особые благословения в течение этого месяца нам. Since Krishna has given this month to his dearest devotee, that is Radha, Srimati Radharani, who is known as Karunamayi Radhe, full of mercy, blesses all those who observe this month. Вот Кришна передает все свои энергии Шримати Радхарани, которая известна как Карунамайи Радха, Радхарани, дающая, являющаяся олицетворенной милостью, и она дает нам все свои благословения на обретение этой любви в ходе месяца Картика. Another of her names is also Kartika Devi, the presiding goddess of the month of Kartik. И одно из имен также Шримати Радхарани известно как Картика Деви, то есть она является главенствующим божеством этого месяца Картика. Even children can get the full blessings of Radha in this month. В этот месяц даже дети могут обрести полные благословения Шримати Радхарани. Yeah. The Hari Bhakti Vilas reveals a very, very special secret, and that is the secret why Dhruva could have the darshan of the Lord. Dhruva was a child, Dhruva. She was 5 years only. Sorry, Maharaj, I lost connection for a while. Yes. So the Hari Bhakti. Can you repeat once again the statement of Hari Bhakti Vilas? It reveals a very special secret. Why the child Dhruva, a child, he was 5 years old only, could seek have the darshan of Krishna. В Хари Бхакти Виласе есть одно свидетельство, которое раскрывает тайну того, каким образом маленький мальчик Друва, которому было всего 5 лет, смог обрести даршан самого Господа. By worshipping Lord Damodar and meditating about him during the month of Kartik, even the child Dhruva could quickly attain the Lord and see him eye to eye.
Поклоняюсь Господу Дамодаре в этот особый месяц Картика. Даже маленький ребенок, даже маленький мальчик Друва смог его достичь и увидеть воочию. This is extremely rare, even for mystic yogis. Вот такое достижение крайне-крайне редко даже для великих йогов-мистиков. Now the question is, how can you obtain the special blessings of Radha during the month of Kartik? Теперь возникает вопрос, каким же именно образом мы можем достичь эту особую милость Шримати Радхарани в ходе месяца Картика? Yeah. The answer to this is given in the 16th chapter of Hari Bhakti Vilas, which is a very special chapter, which is totally dedicated only to glorifying and describing the month of Kartik. Ответ на этот вопрос дается в 16 главе Хари Бхакти Виласа, которая целиком и полностью посвящена прославлению этого месяца Картика. This chapter is called Atta Kartika Krityam, duties which are to be observed in the month of Kartik. Эта глава называется «Ата картика критиям» – деятельность, которую необходимо совершать в период месяца Картика. So those of you who take notes, and now is a good time to take notes, because you can get a little, make a little list what you can do during this month. Для тех, кто обычно любит делать заметки, вот сейчас самое время взять ручку и бумагу и записать те моменты, те пункты, которые полезно будет исполнять в ходе Картики. The practice which is recommended most during this month is to offer a light to Lord Damodar. Самая первая и главная форма поклонения, которая больше всего рекомендована или в первую очередь рекомендована для совершения в период месяца Картика, это поклонение Господу Дамодаре при помощи огненной лампадки. The best is you take good ghee and take a little cotton and make a ghee wick out of it and offer that light. Самое лучшее, если вы возьмете хорошее ги, промаслите этим ги кусочки ватки и будете эти лампадки из ваты и ги предлагать божеству. The second best is to take a candle and offer that. Другой, если у вас нет возможности таким образом предлагать огонь, можно предлагать хотя бы просто свечу. But let us say even a very materialistic man who takes a fire lighter, cling, and offers a light like this will get tremendous benefit. Но что говорить об этом? Даже если какой-нибудь материалист просто зажжет зажигалку в руке и предложит огонь этой зажигалки божеству, даже он получит невероятный эффект от этой формы поклонения. I wouldn't recommend this to you because you are devotees, you know, you can make a little better, you can make better arrangements. Я не рекомендую это вам, потому что уверен, что вы как преданные можете получше все это организовать. And then you should daily recite the Damodar Rastaka prayers. И также что можно и нужно делать, это ежедневно воспевать молитвы Дамодараштаки. They are eight prayers spoken by a great saint who had the darshan of Lord Krishna and his devotees in Vrindavan and described this lila very beautifully. Это восемь стихов или восемь молитвенных куплетов, которые произнес один великий мудрец
поклонявшийся Господу и получивший его даршин. I think if you type in your computer Dhamma Dharashtakam, you will find devotees singing it, some recordings. I will have post one recording on my social media. I've just done the recording, and then you can learn the melody very simply. Я думаю, что если вы наберете в поисковиках слово Dhamma Dharashtaka, вы получите множество результатов выдачи с тем, как разные преданные поют эти молитвы. В частности, я в своих соцсетях публиковал свою версию пения Dhamma Dharashtaka. Вы можете найти и таким образом понять, каким образом правильно ее петь. Yes, I'm. Please excuse me. It just came. So then the next is, please. It is good if you can rise earlier than your usual rising for spiritual activities. Также будет очень благоприятно, если вы в течение этого месяца будете просыпаться раньше, чем обычно просыпаетесь, чтобы больше времени уделить духовной практике. During this time you should especially increase two spiritual practices, that is chanting the holy name and reading in the Bhagavatam. Две практики особенно благоприятно в ходе этого месяца усилить, углубить. Первое – это воспевание святого имени, и второе – это чтение Шримад Бхагаватам. It is also nice if you can recite various prayers, for instance, the Sharanagati prayers of Bhaktivinoda Thakur during this month. Будет также замечательно, если вы будете повторять какие-то молитвы, например, молитвы Шаранагати, написанные Бхактивинод Такуром. And if you can worship Tulsi Devi during this month, that is also very nice, because it is Tulsi who blesses us for an entrance into Vrindavan and Braj Bhakti, the devotion which we feel for Krishna, the son of Nanda Maharaj, and Radharani, the daughter of Vrishabhanu Maharaj. Вы можете поклоняться Туласи Деви в течение этого месяца, потому что Туласи Деви или Вринда Деви – никто иная, кто дает нам доступ во врач и дает нам доступ к служению, поклонению Шримати Радхарани, Вришабану Нандине. Yeah. The main thing, my dear devotees, is listen very carefully. Но самая главная вещь, дорогие преданные, слушайте очень внимательно. That you fix up some program of special worship, but now listen, you must do it regularly. That's why it's called a vrata, a vow. You cannot break what you commit to do. Самое главное, что все, что вы наметите для себя, все, что вы решите делать в течение этого месяца, как ваше поклонение Господу, вам нужно делать регулярно, каждый день, без перерывов. Именно поэтому это называется врата или обет. In this time, the criterion, if we do it nicely, is not that we increase the quantity of our spiritual practices, no. The criterion, whether we do observe Kartik proper or not, is if we do what we commit to do regularly, day after day. Фокус в том, и ценность в том, даже не в том, что мы будем больше в какие-то отдельные дни заниматься своей духовной практикой, будем много ее совершать, а в том, что, возможно, мы будем делать не очень много, но будем делать это регулярно, каждый день, без срывов. Thank you. So, quantity is not the focus. It is the regularity. Поэтому наш фокус, наша цель – это не количество, а регулярность, постоянство. You can expect that your resolve, your focus,
will be tested. On one day there will be many things which will happen. I want to remind you, by focusing on the idea that you want to please Srimati Radhika and Krishna, you can with determination pass all these tests. Вы увидите, что обстоятельства будут вас испытывать, и вы будете сталкиваться с разными ситуациями, со сложными днями, когда вам нужно много всего сделать и успеть, и, возможно, вам будет неудобно совершать свою практику. Но если вы решительно настроены, по милости Кришны, по милости Шримати Радхарани, вы сможете всему следовать. You may ask, where is the best place to observe the month of Kartik? Вы можете спросить, а где лучше всего провести этот месяц Картика? The answer is in Vrindavan. Ответ, конечно же, во Вриндаване. Yes. There is the best place. The scriptures say someone who is who stays in the month of Kartik in the area of Mathura, that's Vrindavan, he is sure to please the Lord. Говорится, что человек, который находится в этот период месяца Картика в Мадхура Мандале, то есть во Вриндаване, он ему гораздо легче, он гораздо быстрее сможет удовлетворить Господа. I want to say that Vrindavan is a spiritual place. It is not a geographical place placed into Uttar Pradesh. И тут важно сказать, что Вриндаван – это духовное место. Это не просто географическая точка на карте в области индийского штата Уттар-Прадеш. And just like the soul, which is a spiritual entity, pervades the entire body, Vrindavan also pervades the entire cosmos. И подобно тому, как маленькая частица духа, наша душа пронизывает собою своей энергией все тело, Вриндаван на самом деле пронизывает собой все творение. And those who connect with their consciousness with that all-pervading Vrindavan, they are in Vrindavan wherever they are, in Russia, in Germany, everywhere. Поэтому человек, который при помощи своего сознания, при помощи своего настроения способен связаться с этим всеобъемлющим, всеохватным Вриндаваном, может оказаться во Вриндаване, где бы он находился физически, в России, в Германии или где бы то ни было еще. Yes. Therefore, I can assure you, wherever you are, in whatever places in the world you are, you will experience the blessings of Kartika Devi, Shrimati Radharani, if you observe her month. Поэтому я уверяю вас, вы будете ощущать эту связь, и вы сможете почувствовать милость Картика Деви, Шримати Радхарани, если в течение этого месяца вы будете соблюдать вот эти, следовать этим рекомендациям. Yes, but there is a difference between the consciousness and the soul, which sits in the heart. Поэтому, да, есть разница между вот этой вот оболочкой сознания и душой, которая находится в сердце. So some of us, they cannot be kept in the West in the month of Kartik. They have to go to the soul, to Vrindavan Dham, and touch the ground physically and do their services there. Поэтому кому-то, возможно, повезет и физически попасть во Вриндаван, непосредственно вступить туда, коснуться его земли и
совершить свое служение непосредственно там. Yeah. Let me end with a quotation from the Skanda Purana that is also that appears in the Hari Bhakti Vilas. Позвольте, я закончу одной цитатой из Сканда Пураны, которая также приводится в Хари Бхакти Виласе. It says, all spiritual activities that are executed in the month of Kartik, and even the smallest offerings, bestow unlimited and extraordinary benefits that cannot be exhausted by time. Там говорится, что даже самые маленькие и незначительные усилия совершить служение в ходе этого месяца даруют богатство, да, или позволяют обрести дары, которые не может разрушить время. Yeah. My dear devotees, in my mind, there are two roads of Krishna consciousness. Дорогие преданные, в моем я наблюдаю, размышляя в своем уме, наблюдаю два пути в сознании Кришны. Most of the time we walk on the road of our own efforts, where we make our efforts to chant our rounds and to do all our devotional duties. That's one road. Один путь – это дорога, следуя которой мы полагаемся на свои собственные усилия, в своем воспевании, в своих попытках совершать какое-то служение. Полагаемся на свои силы. Это один путь. Then there's a second road to come to Krishna. Но есть вторая дорога, ведущая к Кришне. That is His mercy. When He gives His mercy. Это путь Его милости, когда Он дает нам свою милость. And that is the safest, that is more safe road. И этот путь более безопасный. And somehow or other, He has been so kind to, be very merciful to all the devotees in this world who just do a little effort in during the month of Kartik, who increase their efforts. И по этой самой причине, подталкивая нас именно на этот путь, Кришна проявляет этот удивительный месяц Картика и вкладывает в него благословение, согласно которым, даже приложив небольшие усилия, мы можем получить очень особые благословения. Such a person, he makes his associates in the spiritual world very quickly. Sorry, Maharaj. Such a person who observes this month of Kartik becomes the associate of the Lord in the spiritual world very quickly. That is stated in Hari Bhakti Vilas. Да, в Хари Бхакти Виласе говорится, что такой человек, который совершает свое служение в период месяца Картика, он очень быстро достигает Господа и становится его непосредственным спутником в духовном мире. Вот в этой книге говорится. Спутников, yes. Yesterday I talked to my assistant. Вчера я говорил со своим секретарем. And I'm going to Vrindavan, and he is doing Kartik Vrata here in Europe. Я отправляюсь сам во Вриндаван, а он останется здесь, в Европе, на Картику. And he had made one plan. It's always so intense to stay next to Sachinanda Swami. So much service from morning till evening. And he thought of maybe relaxing a little bit for that month. План родился такой, что когда он находится рядом со мной, он постоянно занят каким-то служением с утра до вечера. Но теперь появляется возможность немного расслабиться в течение этого месяца. But then he
he thought about the special blessings of the month of Kartik. Потом он вспомнил об особых благословениях месяца Картика. Blessings which are not available at any other time. Благословениях, которые ни в какое другое время просто недоступны. So he then decided to also even he used the English word step up his game. That's you know, perform pitch. On a higher level. Perform on a higher level. Okay, I got it. И тогда он, вспомнив об этом, он подумал, что нет, все-таки, пожалуй, прыгну-ка я, попробую-ка я прыгнуть выше головы. Yeah, let us all use this example, his example, and see how we can also use this month to our best of abilities. Давайте попробуем вдохновиться этим примером и тоже задумаемся над тем, как мы могли бы с максимальной пользой, максимально активно провести, духовно активно провести этот особенный месяц. Mm-hmm. During this time I will publish on the Russian media daily Kartik inspirations, not longer than 3 to 5 minutes, to inspire devotees who like to stay focused during this time. В это время, в ходе этого месяца, я планирую каждый день, в том числе на своих русскоязычных соцсетях, публиковать 3, может быть, 5-минутные настройки, чтобы поддерживать вот это сознание, это настроение, всем преданным поклоняться вместе с Картиком. But I'm sure, very sure, I know that my God brothers, also like His Holiness Bhaktivedyan Goswami Maharaj, Radhanath Maharaj, Indradumna Maharaj, Chaitanya Chandra Charan, they will all also do something to inspire us so that we are strongly focused on the month of in our practice. And please watch, there will be a lot of inspiration during this month so that you can really come to the next level. Я также уверен, что другие вайшнавы, мои духовные братья, Иосифа Радханат Махарадж, Индрадьюмна Махарадж, Шрила Бхактивиджан Госвами Махарадж, Читани Чандра Чаран Прабху, все они будут также делать какие-то особые духовные программы, чтобы вдохновить вас прилагать особые духовные усилия в этот месяц Картика. Поэтому, пожалуйста, следите за происходящим и не пропускайте подобные программы. Yeah. Good. I have come to the end. На этом я закончу. Let me see if there are any questions from you. И теперь давайте посмотрим, есть ли у вас какие-то вопросы. Please feel free to ask. Пожалуйста, задавайте, если они есть. Можно писать эти вопросы, или если хотите, можно даже задать его вслух, чтобы не тратить время на печатание. One moment. Oh, Russian yes. Somebody raised. Пожалуйста, пожалуйста. Хари Кришна, примите мои поклоны. Спасибо вам за наставления такие, за вдохновение. А у меня вот такой вопрос. Мой ум такой вот, он беспокойный. Я, если взять вот, да, обед, да, вот для себя, выше головы, как вы говорите, прыгнуть. Но вдруг в этом месяце произойдет какой-то форс-мажор, и ты не сможешь его, ну, вот, продолжить, и какие-то моменты могут возникнуть. Но я не знаю, ну, чем это чревато для меня будет, если я не выполню этот...
Okay, thank you very much, Maharaj, for your talk. Please accept my obeisances. I'm very grateful. And I want to ask a question from my anxious mind. If I take some special vows on this month of Kartik to perform during this month of Kartik, and then I break it, some circumstances, some special case appears, and I can't follow my vow. What is the risk in this case? What would be the consequences of that? You know, we are in bhakti. This is a path of love. The Lord will understand, you know, he's not like a policeman просто поймите, что мы находимся на пути бхакти. Это путь любви, и Господь, которому мы поклоняемся, он не полицейский, который следит за тем, что вы все сделаете правильно. But I want to encourage you to take a different approach. In other words, not let us ask, how can you take a vow that you can keep? Но я бы предложил вам изначально немножко по-другому настроиться, не думать о том, что вы не сможете что-то выполнить, а принять на себя такие обеты и таким образом им следовать, чтобы все же смочь их исполнить. I have learned this over many years because I every year by Krishna's mercy, Radha's mercy, could observe a Kartik Vrata. I always fix a vow that I'm sure that is relatively easy to fulfill. Я уже на протяжении многих лет по милости Кришны, по милости Шримати Радхарани, следую своим обетам в месяц Картика, и изначально я планирую их таким образом, чтобы они были относительно простыми для исполнения, чтобы я наверняка смог их выполнить. And then I do something extra when I have completed my minimum and still have time and energy. И дальше, вслед за тем, что я выполняю свой какой-то минимальный стандарт, который я обещаю выполнить, у меня появляется свободное время, которое я также заполняю служением, заполняю духовной практикой. So I have two lists, so to say. И таким образом у меня формируется два списка. One where I have the absolute minimum that is easy for me to perform. Одна колонка в этом списке состоит из пунктов, которые я абсолютно точно должен буду выполнить, и это в основном какие-то простые вещи, доступные для выполнения. And then a list of spontaneous things, extra things. И также другая колонка составляет из себя набор каких-то других дополнительных спонтанных служений, которые я хотел бы сделать. Yes. Yes. And over the years I have also learned, like one day, for instance, in the month of Kartik, I meet devotees, and then I even take my minimum list a little bit more down, because so much time goes in meeting the devotees. Иногда возникают какие-то ситуации, в которых необходимо много времени проводить с преданными, и все время уходит на это. В таком случае даже мой минимальный список иногда немножко страдает. Но это особые обстоятельства. That is what I do. I think it gives you some idea what you could do. Вот я с вами поделился тем, как у меня обстоят дела, как я это делаю. Я надеюсь, что вам это поможет также сориентироваться. Thank you, Maharaj. Спасибо большое. Thank you very much, Maharaj. Следующий вопрос. Вот Прабу из Беларуси. Фитера Беларус. Никнейм, пожалуйста, задайте. Да, спасибо большое. Хари Кришна, мои поклоны.
Спасибо большое, Махарадж, вам за ваши настройки и наставления. Вопрос стоит в том, а вот слышал от старших преданных, что если даем обет на картику что-то выполнять, то задача это уже продолжать. Ну, не только этот месяц, а дальше это продолжать. Вот насколько это, ну, как сказать, авторитетно, надо ли это дальше продолжать, потому что месяц как-то еще можно, ну, выдержать эти обеты, а дальше возвращаясь обратно на свою садхану. Вот в этом вопрос. Thank you very much, Maharaj, for your class today. And the question is that I heard from some senior devotees that if you start to follow and keep some vows during months of Kartika, after this month ends, you supposed follow these vows all the time. You supposed keep these vows continuously. Is this true? Because it seems practically impossible for a month during the month of Kartik, you can keep some special vows, do some extra services, and then you're supposed to coming back to your level. That yeah. seems okay, but if you're supposed to follow it continuously, even after months is finished, then it seems impossible. What can you tell regarding that? Well, obviously you could take the month of Kartik as a, let us say, startup project, where you start to increase certain aspects of your devotional life, which you want to keep also afterwards. That's possible, but it's not, it is possible that you do like this, but generally vows are only Kartik vows are only kept during the month of Kartik. В принципе, это возможно. Месяц Картика можно использовать как такой период стартапа, когда вы беретесь за что-то, что вы хотите в своей жизни проявить, какой-то духовный стандарт, да, и в течение месяца Картика вы даете обет следовать этому, и когда месяц заканчивается, вы просто, уже привыкнув к этому, спокойно продолжаете этому следовать на протяжении всей своей жизни. Но это то, что можно делать, но это особые случаи, а так, в общем и целом, месяц Картика – это период, в рамках которого вы следуете каким-то обетам специально в ходе этого месяца, а потом вы можете это прекратить. Yeah. There are, in other words, not like our initiation vows, where we vow 16 rounds, four regulative principles, and we are supposed to keep this a whole lifetime. No, Kartik Vrata and also Purushottam Vrata and many other smaller Vratas, they are bound to a certain time. Поэтому надо понять, что Картика Врата или обеты месяца Картика или Пурушоттама – это не то же самое, что обеты, которые мы даем во время инициации, когда обещаем, что всю жизнь будем повторять 16 кругов, следовать четырем регулирующим принципам, это не одно и то же. Это обеты, которые даются на определенный период времени. There's also, for instance, the Ekadasi Vrata. We only keep this for one day. Точно так же, как, например, Экадаши Врата. В Экадаши мы можем дать какой-то обет, что в течение дня мы будем что-то делать, но это только на один день, это не навсегда. But it is interesting. These time-bound vows, if you so will, they can, of course, some individuals may decide to keep this on and on and on, but that's their individual choice and their individual program. То есть, еще раз, вы можете использовать этот период как трамплин для того, чтобы в своей жизни повысить духовный стандарт и следовать после окончания этого месяца тому, что вы решили делать в ходе месяца Картика, но это уже ваш личный выбор, это не обязательная программа.
I heard Keshava Maharaj, a godbrother of Srila Prabhupada, Bhakti Pragyan Keshava Maharaj, said that the Dhammarastakam should be sung every day throughout the year, because he was personally so inspired by the message of the Damodar Leela, that Krishna is bound by love. But that's what he said in his devotional ecstasy. It is not generally a duty for all Vaishnavas. Как, например, я слышал, что Бхакти Прагьян Кешава Махарадж, духовный брат Шрилы Прабхупады, однажды сказал, что молитвы Дамодараштаки должны воспеваться преданными каждый день в течение всего года. Настолько он был вдохновлен посланием Дамодараштаки, содержанием этих молитв, но это не означает, что подобное наставление или высказывание, оно обязательно для выполнения всеми преданными. Он сказал это в момент какого-то особого духовного экстаза, и это было его настроение и его видение. Mm-hmm. Yes. Thank you. Thank you, Maharaj. One more question. Can you please, пожалуйста, подскажите, как в этом месяце рекомендуется поклоняться Шримати Радхарани? Конкретные действия интересуют. Каковы ваши рекомендации? Can you please share what should we do during this month to specifically worship Shrimati Radharani? Are there any particular recommendations? What can you suggest regarding that? Some particular actions, if they are. I have seen and that devotees during the month of Kartik chant this beautiful prayer, Radha Kripa Kataksha Stavaraj. This Muninda Vrinda Vandite Triloka Shoka Harini Prasanna Vakta Pankaje Nikunya Bhuvilasini Vajendra Vanu Nandini Vajendra Suno Sangate Kadakaresya Siyamam Kripa Kataksha Bhajanam Kadakaresya Siyamam Kripa Kataksha Bhajanam. It is a very wonderful prayer. This is prayed to Srimati Radharani. Maybe you can see that I'm a little bit hesitant to give you any long program about Radha, because she is a very confidential part of the scripture, and she will become, when your time has come and the call is coming in your heart, you will pray to Krishna in a different way. You will pray to Krishna, "Oh my dear Lord Krishna, please make me a devotee of Radharani." But this cannot be imitated. That has to come in its own time. So I would say... Can I translate, Maharaj? Yes. Итак, ну, есть разные способы. Например, часто преданные в картику повторяют знаменитую молитву Радха Крипа Катакша Ставараджа. Вот Махарадж спел первый куплет этой молитвы. И можно воспевать
эти куплеты, медитируя на Шримати Радхарани, но я, говорит Махарадж, осторожно рекомендую вам какие-то вещи конкретные совершать, потому что Шримати Радхарани представляет собой очень сокровенную сферу. Это очень сокровенная тема, все, что с ней связано, очень сокровенная сфера, все, что связано с ее поклонением, которая практически не приводится в священных писаниях. И обычно, когда время приходит, каждому преданному, когда он достигает определенной глубины и зрелости, он в своем сердце чувствует этот зов и сам начинает молиться Кришне о возможности поклоняться Шримати Радхарани каким-то особым образом, и ему приходят откровения по поводу того, что и как нужно делать. Yeah. I feel confidential things should always be approached with utmost respect and when one's time is ready. Мое мнение, я считаю, что какие-то сокровенные глубинные вещи, они должны приходить и практиковаться в свое время, в должное время, когда человек до этого, скажем так, дорастает. Mm-hmm. But something, a very nice part of the Bhagavatam, which is, I mean, chanted by many, many devotees during the month of Kartik, is the Gopi Gita. Gokrishna, give me your songbook, please. I will want to give them the reference. Mm-hmm. Но одна из самых распространенных, может быть, частей священных текстов, десятой песни Шримад Бхагаватам, которая особенно благоприятна в этой связи, в месяц Картика, в связи со Шримати Радхарани, это глава, известная как Гопи Гита, песнь Гопи. These are the songs of the gopis for to Krishna, and Radharani's song is also in there. Эта глава, этот раздел содержит в себе молитвы или воспевание славы Господа Кришны, который исходит из уст гопи, и в том числе молитвы Шримати Радхарани также присутствуют там. Yeah. It is in the 10th canto of the Bhagavatam. If you want to make a note, please make a note. 10th canto, chapter 31. Для тех, кому нужно записать, сейчас пометьте себе, что это 10-я песня Шримад Бхагаватам, глава 31. Let me sing you. Jayate tedikam janmana vraja Shravata India Shashvat Atrahi Daita Drishyatam Dikshutavakas Tvaidrita Shavas Tvam Vichinvate. Beautiful song, and I know it is sung every evening in the Krishna Balaram Mandir. Вот такие вот удивительные стихи, такие удивительные песни мы находим в Шримад Бхагаватам. Я знаю, что в период месяца Картика эти стихи ежедневно воспеваются в Кришна Баларам Мандире во Вриндаве. Yeah. Yes. So these two things are there. Why don't you start there? And then some good bhakti feeling will develop, and you will follow along that feeling. Вот это то, что я бы рекомендовал вам, может быть, две вот эти молитвы вы можете взять. Начните с них, а дальше сердце вам само подскажет. Когда вы начнете ощущать какой-то опыт или вкус бхакти, сердце само вам подскажет, куда дальше нужно следовать. Yes. Thank you very much, Maharaj. I think we can end for now. Yes. It's yes. Already 11:30. Yes, I also feel like this. Mukunda Murari, I hope the name is yes, Mukunda Murari. Right, Maharaj, right. And Achindya Krishna, can I just have a
a small word with you. Now just five sure. minutes only. Maharaj, Achintya will send you a link for okay. private okay. talk. So we can finish our class now. Yeah. Let me just say in conclusion, I wish all of you a wonderful Kartik time. Напоследок я хочу пожелать всем прекрасного месяца Картика. Please, no one should feel stress hearing this lecture. It does, even if you do one small thing, that is, offer a light to Lord Damodar and chant the Damodar Ashtakam prayers. Very good, very good. Я очень надеюсь, что сегодняшняя лекция никого никак не напрягла. Я хочу сказать, что даже если вы будете делать самую простую вещь, предлагать одну единственную лампадку Господу Дамодаре где-то в течение дня, это уже будет просто замечательно, просто великолепно. And maybe you add reading throughout the month the whole Damodar Lila as it is there in the Bhagavatam or in the summary, the Krishna book. И дальше вы можете что-то добавить. Например, вы можете решить, что каждый день будете читать описание Дамодар Лилы из Шримад Бхагаватам или из пересказа этой Дамодар Лилы Шримад Бхагаватам в виде книги о Кришне «Источник вечного наслаждения». The main thing is, however, that whatever it is that you do it regularly. Но самое главное, помните, что бы вы ни решили делать в течение месяца Картика, лучше делать это постоянно, каждый день. Every day, every day. Каждый Божий день. Yes, and please take note, the month of Kartik starts on the 20th of October. This was just a program to tune you in, that was the purpose. И, пожалуйста, пометьте себе, что месяц Картика фактически стартует 20 октября. Сегодняшняя наша программа, она как бы предваряла этот месяц. Это настройка на то, чтобы к этому периоду хорошо подготовиться. So you have some time to arrange your life, so that on the 20th, you can go. Мы сделали ее немного заранее, чтобы у вас было время как следует подготовиться, что-то, может быть, организовать для того, чтобы 20 октября, так сказать, уже стартануть по-серьезному. Thank you very much. Я хотел добавить, спасибо. And до видения. No, goodbye. Спасибо, спасибо большое и всего доброго. До свидания. Ачинтья Кришна wants to add something, Maharaj. Who? Yes. Ajinta, please. Я хотел добавить также, вот следуя тому, что сказал Махарад, что Картика формально начнется 20-го, но можно сделать небольшой как бы разбег к Картике. Вот, Шрила Бхактивиддьянанда Госвами Махарадж, вот он, насколько я знаю, следует, и его последователи, доброжелатели, ученики, они начинают следовать обетам Картики с Экадыши, то есть с 16 числа. То есть это как раз будут те самые 4 дня, когда формально еще как бы Картика не началась, но можно уже начать свой разбег. Можно уже поститься. Можно. Okay. Then goodbye everyone and wish you a wonderful Kartik. Thank you very much, Maharaj. Hare Krishna. Krishna. Всем до свидания и желаю вам прекрасной Картики. Все тоже скажите, пожалуйста, Hare Krishna. Спасибо большое всем. Всем большое. Hare Krishna. Hare Krishna. Спасибо.